Давным-давно, а точнее в XII веке, когда замки пахли сыростью и амбициями, у короля Франции Людовика VII наконец-то, да-да, именно так, большими буквами, с фанфарами и вздохами облегчения, наконец-то родился сын. О, это был не просто младенец, а долгожданный наследник, свет в конце туннеля для короля, который, честно говоря, уже устал от дочерей. От красавицы Алеиноры Аквитанской 2 дочери, от Констанции Кастильской еще 2. И вот, словно по заказу небес, 3-я жена Адель Шампанская явилась с триумфом, подарив Людовику мальчика. Родился он в 1165 году, и назвали его Филиппом. Имя модное, как новый фасон мантии, завезенное во Францию еще прабабкой короля, княжной Анной Ярославной 100 лет назад. Но для пущего шика добавили Август. Почему? Ну, то ли потому, что он родился в августе, то ли потому, что придворные уже предчувствовали, что этот малыш станет великим, как римский император. Ну или просто звучало круто. Маленький Филипп Август, пухлощекий и, вероятно, орущий, как все младенцы, рос в тени отца, который, к слову, был не самым бодрым королем. Людовик VII, прозванный молодым, к тому времени уже больше молился, чем правил, оставляя страну на растерзание баронам с их вечными разборками. Но Филипп Август, этот мальчик был другим. Говорят, он еще в колыбели косился на корону с видом «это мое». К 1179 году, когда ему стукнуло 14, его уже мазали маслом в Реймском соборе. Короновали при живом отце, чтобы никто не вздумал спорить о престоле. А в 1180 году, когда Людовик VII отправился к праотцам, 15-летний Филипп, худенький, но с глазами полными хитринки, стал полноценным королем Франции. Итак, что нужно королю, кроме трона? Правильно, жена. И не просто жена, а такая, чтобы принесла земли и наследников. Двор зашуршал, как мыши в кладовке, и выбрал невесту. Юную Изабеллу, наследницу графства Артуа. Но это не просто история о свадьбе. Это рассказ о девочке, которая узнала, что ее детство вот-вот упакуют в сундук вместе с игрушками. А теперь представьте себе утро, замок в Лиле, пахнет свежим хлебом и деревянным полом, который только что выскоблили. По двору бегают собаки, слуги перетаскивают ящики, где-то капает крыша. А в комнате наверху принцесса. Она еще зевает, просыпается, вытягивает руки, и тут вбегает фрейлина. «Ваше высочество, вы выходите замуж!» Принцесса моргнула, посмотрела. «А за кого?» «За короля Франции!» «А он кто?» «Ваш муж». Она не рассмеялась, не всплеснула руками, она просто молчала. Ей сказали, значит, так и будет. Ее не спрашивали. Да и кого интересует мнение маленькой девочки, тем более еще даже не 10-летней? 9,5, если быть точным. В таком возрасте современные дети спорят, а какой мультик лучше, а средневековые принцессы пакуют чемоданы, чтобы стать королевами. Изабелла, конечно, не спорит. Она серьезно кивает, как взрослая, смотрит на свои маленькие руки и думает: замуж – это как в сказке? Будет принц, пирог и танцы. Или это как у взрослой тети Мэри, которая все время ворчит на своего мужа?
В голове у нее карусель. Брак – это, наверное, когда у тебя есть свой замок, свои лошади и свои дети, как куклы, только живые. А потом начались сборы. Она взяла пару любимых кукол, свернула платье, которое ей особенно нравилось, упаковала собаку Пушистика, в смысле, велела слугам не забыть ее взять. Лицо у нее было серьезное, почти королевское. Она старалась держаться с достоинством, как мама учила. Ведь если ты едешь в Париж выходить замуж за короля, надо хотя бы не заплакать на людях. И вот, в начале апреля 1180 года маленькая Изабелла едет в карете. За окном леса, поля, крестьяне, а она смотрит и гадает. Интересно, этот Филипп большой? Он играет в прятки? Или он уже старый, как мой дядя, у которого борода до пояса? А в Париже ее встречает Филипп, худенький парень с хитрыми глазами и короной, которая кажется чуть великоватой. Ему 15, и он уже король. А 28 апреля 1180 года эти двое, мальчик и девочка, становятся мужем и женой. Свадьба пышная, трубы гудят, бароны пьют вино, а Изабелла в платье тяжелом, как мешок муки, держит свечу и думает: «Это что, я теперь королева?» Да, королева, в 10 лет. А детство уехало в другую сторону. Стали ли они сразу мужем и женой, как взрослые? Нет, конечно. В средние века детей женили для политики, а не для любви. Изабелла вернулась к своим куклам, а Филипп – к своим баронам. Настоящая семейная жизнь началась позже, через 2 года, когда церковь дала добро. Изабелле почти 13. Филипп взрослел быстрее, ему почти 18. И он начал нетерпеливо возмущаться: а где наследник? Он король, он хотел сына, желательно еще вчера. И вот он, смотря на свою юную и все еще не беременную жену, решил, что семейная лодка дала течь, а значит развод. Причина – отсутствие наследника. Вот так просто и незатейливо. Изабелла, вчерашняя девочка с куклой, оказалась перед угрозой стать бывшей королевой, бывшей женой, но она не сдалась. Хрупкая, но отважная, она надела рубаху кающейся грешницы, босиком обошла церкви Парижа и молилась, пока слезы не высохли. Народ, обожавший ее за доброту, встал на сторону королевы. Не троньте ее. Филипп, хоть и упрямый, отступил. Брак спасли. А в 1187 году, когда Изабелле исполнилось 17 лет, она подарила Филиппу сына, Людовика, которого позже прозвали Львом. Почему лев? Кто знает, Средневековье любило громкие имена. Филипп, которому было 22, сиял от радости. Он уже был королем-звездой, хитрый как лис. Он перехитрил баронов, откусил кусок земель у англичан и строил Париж, который начинал выглядеть как столица, а не большая деревня. Изабелла тоже рада. Она не просто королева, она мать льва. Но радоваться ей оставалось 2,5 года. В марте 1190 года 20-летняя Изабелла рожала близнецов, 2 мальчиков. Она мечтала, что ее живые куклы вырастут принцами. Но ни она, ни малыши не пережили родов. Париж плакал, народ скорбел, Филипп молчал. Его первая королева, девочка с куклой Матильдой, ушла, оставив ему сына на память. А в одном из старых замков наш с вами знакомый граф Тибо смахнул старческую слезу, расчистил пыль с гобеленов, велел паукам быть потише, налил себе вина покрепче и... Ах, дорогие мои,
Хотите узнать, каково это жениться трижды и ни разу не быть счастливым? Тогда слушайте дальше. В 1174 году в одном суровом северном королевстве, где зимы кусаются, а морской ветер говорит громче любого герольда, родилась девочка. Назвали ее Ингеборга. Была она дочерью короля Вальдемара I Датского и его жены Софьи Полоцкой, женщины с такой загадочной душой, что о ней шептались даже придворные поэты. Софья была княжной из Полоцка, что входил в земли Киевской Руси, где реки текли медленно, а князья спорили быстро. Она принесла в Данию не только славянскую грацию, но и ум, который заставлял Вальдемара прислушиваться к ее советам, а это, поверьте, в средние века было редкостью. Софья была как восточный ветер, красивая, но с характером. И Ингеборга унаследовала от нее и светлые волосы, и искру в глазах. Маленькая Ингеборга росла в окружении братьев и сестер, бегая по холодным залам датских замков, где пахло солью и дубовыми бревнами. Она играла с деревянными куклами, дразнила старшего брата Кнуда и, конечно, не подозревала, что судьба готовит ей билет в Париж с кучей неприятных сюрпризов. Когда ей было 7, в 1181 году ее отец Вальдемар умер, и трон занял Кнуд, ее старший брат. Жизнь потекла своим чередом. Ингеборга училась вышивать, танцевать и, вероятно, мечтала о рыцаре на белом коне. Но в 1192 году все перевернулось, как телега на ухабах, из-за одного громкого события. Король Англии Ричард Львиное Сердце угодил в австрийский плен. Ну что ж, держитесь за приличие и за парики, потому что сейчас речь пойдет о браке, после которого святейшие кардиналы чесались от смущения. Филипп и Ингеборга. А теперь представьте себе европейскую политику XII века как запутанный клубок змей, где каждый правитель шипит свои интересы и пытается ужалить соседа. Ричард Львиное Сердце был не просто королем Англии, он был могущественным игроком, участником крестовых походов и вообще фигурой весьма заметной. Его пленение австрийским герцогом Леопольдом стало сенсацией. А теперь внимание, фокус-покус. Филипп Август, король Франции, был тем еще стратегом и, скажем так, не самым большим поклонником Ричарда. Мягко говоря, они недолюбливали друг друга. И тут Ричард попадает в плен. «Ага», – подумал Филипп, – «пока этот заносчивый англичанин сидит за решеткой, неплохо было бы укрепить свои позиции». А как это сделать? Да очень просто – найти себе влиятельного союзника. И тут его взор пал на Данию. Датские короли обладали неплохим флотом и могли стать полезными в будущих раскладах. И вот Филипп, почесав свою королевскую голову, решил, а не породниться ли мне с датчанами? Глядишь, и поддержка будет, пока Ричард там киснет. И именно поэтому Филипп II обратился к королю Кнуду VI с любезной просьбой выдать за него замуж одну из его сестер. Датский король, польщенный вниманием такого могущественного монарха, конечно же, захотел выбрать самую лучшую. А самой лучшей, как вы уже догадались, оказалась наша прекрасная Ингеборга. Юная принцесса действительно была чудо как хороша. Высокая, статная, с гордой осанкой викинга и нежной улыбкой ангела. К своим 18 годам она расцвела, словно северная роза, поражая всех своей красотой. Ее глаза были цвета зимнего моря, а волосы – золотой пшеницы на ветру. Обрадовалась ли Ингеборга, узнав, что ей предстоит стать женой самого французского короля?
Еще бы! Филипп был молод, слыл красавцем по меркам того времени, и Ингеборга прекрасно понимала. На его месте мог оказаться какой-нибудь старый брюзгливый герцог с бородавкой на носу. Молодой король внушал ей хорошее предчувствие. Но не сразу юная принцесса отправилась во Францию. Сначала шли долгие переговоры о приданном и условиях брака. Короли ведь тоже умеют считать деньги. Потом собирали чемоданы, точнее сундуки с платьями и драгоценностями в далекое путешествие. А дорога предстояла не близкая, по морю. И вот тут позвольте мне немного пошутить. Представьте себе морское путешествие в XII веке. Никаких вам круизных лайнеров с бассейнами и шведским столом. Маленькая скрипучая ладья, качка, соленые брызги в лицо, чайки, кричащие над головой. Дорога могла занять недели, а то и месяцы. В общем, во Францию Ингеборга плыла на деревянном судне, которое скрипело, как старый шкаф, а волны швыряли ее, как котенка в корзине. И пока прекрасная Ингеборга боролась с морской болезнью и мечтала о твердой земле, в Париже назревала беда. Как говорится, пока принцесса плыла к своей сказке, сказка начала превращаться в комедию ошибок. Филипп Август, совсем недавно похоронивший жену, отчаянно нуждался в новой супруге и, главное, в еще одном наследнике. Ингеборга казалась отличной партией, и знатная, и, как докладывали гонцы, необычайно красивая. Да и союз с Данией, как мы уже выяснили, сулил определенные выгоды. Филипп был доволен своим выбором, но вот тут-то и начинается настоящая драма. Помните плененного Ричарда «Львиное сердце»? Так вот, 29 июня было принято соглашение о его выкупе. Представляете себе лицо Филиппа? Его коварный план, основанный на пленении английского короля, начал рушиться. Ричард скоро вернется. Но это еще не все. Оказывается, женитьба Филиппа на датской принцессе и не понравилась могущественному императору Священной Римской империи Генриху VI. А Генрих, между прочим, хотел создать политический союз с Францией и даже присмотрел для Филиппа другую невесту, свою собственную двоюродную сестру. Вот и получается запутанная картина. Сначала Филипп хотел жениться на Ингеборге, чтобы укрепить свои позиции, пока Ричард в плену. Но как только Ричарда выкупили, да еще и император предложил свою кандидатку, Ингеборга вдруг стала не нужна, а бедная девушка в это время плывет по морю, уверенная в своем скором счастье. И пока ее корабль качается на волнах, а она мечтает о Париже, в самом Париже, Филипп чешет затылок и думает, как бы так избавиться от невесты, чтобы папа не отлучил меня от церкви. Он еще не знает, что Ингеборга не та девушка, которая просто скажет: «Ну ладно, я уеду домой». Но обо всем по порядку. И вот, в августе 1193 года Ингеборга высадилась на берег в городе Амьене. Стройная, белокожая, с волосами цвета льняного полотна и ясным взглядом северной принцессы. Волны утихли, чайки с почтением каркнули, а датская свита ступила на французскую землю. Девушка поправила шлейф, вдохнула полной грудью, осмотрелась и улыбнулась. А в это время Филипп II Август, король Франции, находился в положении, скажем прямо, незавидном. Невеста приехала, церковь украшена, вино для свадьбы закуплено, а вот желания жениться у него не было ни капли, ноль. Пустота, как в казне после крестового похода. Ну что делать? Не выгонять же невесту обратно в Данию. Хоть очень, очень хотелось. И все же не выгнал.
подобрал мантию, обтер лоб и отправился встречать. В голове рой мыслей, как в улье. Может, скажу, что заболел? Умер, вышел на минутку и не вернулся. Перебирал он варианты, но ноги уже несли к морскому берегу. А в глубине души теплилась одна маленькая надежда. А вдруг она уродлива? Ну хотя бы чуть-чуть. Горбатая, хромая, лысая, с глазами, как у трески. Любое из этих качеств дало бы повод для отказа. Но, увы, легенды не врали. Она стояла, как ожившая статуя, высокая, грациозная, с упрямым подбородком, гордым взглядом и губами, на которых жила улыбка. Филипп едва не застонал. «Ах, если бы хоть бородавка, хоть одна!» – думал он, отчаянно щурясь. «Может, она глухая? Или голос у нее, как у пьяного рыцаря? Ну, хоть что-то, чтобы сказать: извини, дорогая, но ты не в моем вкусе». Ингеборга же, сияя, как утреннее солнце, делает шаг вперед и приветствует его на ломаном французском. «Ваше Величество, я счастлива видеть вас и вашу прекрасную страну». Ее голос нежный, мелодичный, и Филипп чуть не стонет вслух. Голос есть. И какой? Ни хрипа, ни мужского баса, ни даже намека на кашель. Это был первый случай в истории, когда жених мечтал, чтобы невеста оказалась хоть чуть несовершенной. Но, увы, Ингеборга оказалась не женщиной, а мечтой. А его мечтой было лишь одно – избавиться от нее. «Ладно», – обреченно подумал Филипп, – «женюсь и разведусь сразу. Другого выхода я не вижу». План был, прямо скажем, так себе, но в его отчаянном положении казался единственным спасением. А что же Ингеборга? Она была счастлива. Будущий муж ей очень понравился. Красивый, статный, молодой, с задумчивым взглядом. «Я буду здесь счастлива», – наивно решила юная красавица, не подозревая, какая буря зреет в сердце ее будущего супруга. И вот 14 августа 1193 года состоялась свадьба. Красавица Ингеборга и король Филипп Август обменялись клятвами. Ингеборга сияла от счастья. Филипп же сохранял на лице подобие улыбки, чувствуя себя актером в дурной пьесе. Но Ингеборга, ослепленная своим счастьем, ничего не замечала. А потом была брачная ночь. Свадьба закончилась. Солнце закатилось, хор умолк, монахи разошлись, пирующие угомонились, а он остался наедине с новой женой, датской принцессой Ингеборгой, его женой. Но, по крайней мере, пока еще его. Брачная ночь – это момент, о котором министрели поют с придыханием, а хронисты пишут с осторожностью. Но это была не баллада о любви, а настоящая комедия, приправленная политическим кошмаром. Филипп стоял перед ней. Он выглядел как человек, которого только что обманула собственная жизнь. Ингеборга, та самая, которой он мечтал не видеть, оказалась чудо как хороша. Изящная, благородная, тихая, улыбалась так, что монахи, венчавшие их, сами подумывали о браке. И теперь она тут, рядом, и пахнет, как северный лен и медовый хлеб. Он вздохнул. И не раз. Он не хотел быть подлецом, но и быть мужем не хотел тоже. И в какой-то мимолетный момент, возможно, даже промелькнула грешная мысль: а может, ну ее, эту политику, дьявол с ним, с этим союзом, девушка-то и правда глаз не оторвать. Но тут же холодный голос разума, голос политика шептал: не смей, император Генрих не простит, союз с империей важнее мимолетной симпатии. Да и Ричард вот-вот выйдет на свободу, нужно срочно менять курс. Ингеборга же, сияя от счастья, смотрела на мужа. Ее глаза манили, а улыбка обещала тепло. Она совершенно
мелькнуло в его голове, и он на секунду представил, как было бы здорово просто быть с ней, смеяться, строить планы, растить маленьких принцев. Сердце его, хоть и закованное в доспехи амбиций, забилось быстрее. Что-то между ними произошло той ночью. Не будем вдаваться в детали, ведь даже хронисты, любители сплетен, закрывали пергаменты, доходя до этого момента. Скажем лишь, что тени свечей танцевали на стенах. Вино лилось в кубки, а Ингеборга, вероятно, думала, это начало моей сказки. Филипп же в какой-то момент, поддавшись ее обаянию, позволил себе забыть о Ричарде, Генрихе и всей этой проклятой политике. Но ночь коротка, а политика как заноза. Чем дольше игнорируешь, тем больнее. К утру, когда первые лучи солнца пробились сквозь узкие окна, Филипп очнулся словно от кошмара. Его разум холодный и расчетливый, как счетная книга казначея, взял вверх. «Что я наделал?» – думал он, глядя на спящую Ингеборгу, все еще прекрасную даже в утреннем свете. «Если я останусь с ней, Генрих VI обидится. А Дания не даст мне ничего, кроме красивой жены». И тогда он принял окончательное решение. «Так будет лучше для Франции», – сказал он сам себе и вышел из спальни. Ах, друзья мои, простите, я больше не могу. Мне нужно бургундского и много салфеток. Я, признаться, исплакался. Через неделю мы продолжим. А пока приготовьте палатки или простыни. Кто как справляется. Я вернусь в субботу, если моль не сожрет мои записки.